Девчонки, всем привет! Я сегодня к вам бочком, значит, здесь будут фотографии новых релизов, ну как, относительно новых. Сегодня мы с вами обсудим новинки косметики, которые выходили за прошедшие 2 месяца. Я очень долго не снимала, но я хочу поделиться своим каким-то мнением и пообсуждать с вами, может быть, в комментариях, да, вы мне напишите, что вы думаете про рождественские и осенние релизы, потому что, ну, главным образом их я хочу сегодня обсудить. Я все эти 2 месяца, что не снимала подобную рубрику, я себе делала закладочки в Инстаграме. Сейчас мы будем их смотреть и обсуждать. И в конце видео я также хочу вместе с вами составить свой виш-лист на Черную пятницу. Я уже написала себе список и хочу обсудить его и сделать какой-то коллаж. Возможно, вы поделитесь, что еще у вас в хотелках на распродаже этого года. Давайте начинать. Я буду в рандомном порядке, наверное, называть все, что мне приглянулось. Естественно, буду не все релизы озвучивать, а только те, которые хоть как-то меня зацепили. Первое, что я вижу у себя в закладках, это рождественская коллекция от Givenchy. Я вижу здесь палетку теней, опять пудру в 4 цветах, помады и почему-то консилер. Тени от Givenchy я не пробовала, но я вижу, что вот данный формат девяток, которые они опять, получается, выпустили, это старый формат. То есть эти тени они выпускают уже несколько лет, и они их не переформулировали, и мне кажется, что качество, ну, такое будет. Напишите, девчонки, если у кого-то есть Givenchy, что вы думаете по качеству их теней. Пудра рассыпчатая. Не мой формат. Я вообще поняла, что мне рассыпчатые пудры, в принципе, не очень удобны для применения. Но, с другой стороны, Givenchy я не пробовала. Если будет на скидках, то, возможно, приобрету. Очень красивые чехлы от помад. И мне нравится 554 оттенок. Но нюда у меня тоже полно, без восторга. У Дайнессы Майрикс вышла палетка, которая представляет себе полностью матовые рефилы. И, в принципе, мне кажется, это такое дело для визажистов. Она мультифункциональная для всего лица, грубо говоря. И для бровей, и для глаз, и, возможно, даже для щек. Вот я тут вижу рыженькие оттенки. Я думаю, что это крутой формат, но для визажистов. Это будет слишком скучно для обывателя и не так уж и классно. То, что мне очень понравилось, но то, что я, скорее всего, брать не буду, это рождественская коллекция от Guerlain. Все-таки вот Guerlain умеет делать коллекции рождественские. Но что я вижу? Во-первых, палетка теней. Сейчас это не то, что меня радует. Она слишком олиповатая. Круто, что Guerlain такие смелые, такие молодцы. Круто, что они сделали такие цвета. Но сейчас общая тенденция на такой спокойный глэм, монохром. И видеть от бренда такую яркую палетку теней на Рождество, это мне внезапно, на самом деле. Потому что в сравнении с другими брендами, такими как Chanel и Dior, мы их посмотрим позже, они очень ярко выступили со своей коллекцией. Поэтому палетка точно мимо меня. Терракота бронзер супер классный, но у меня уже есть 2 таких бронзера, и я просто не хочу коллекцию набивать одними и теми же продуктами одного и того же бренда, хотя бронзеры терракота мне нравятся по качеству, они классные, и тиснение леопарда суперское, но ну просто зачем? Сколько я еще буду покупать эти терракоты? В общем, посмотрим. Помады, кейсы не нравятся. Помады цвета не нравятся. Помады от Guerlain у меня есть 2 или 3. И в следующем году я буду брать их в Project Pen, потому что мне не нравится их матовая формула. Соответственно, красный оттенок и розово-нюдовый, который с краю картинки, точно не мое. А кремовый оттенок, который такой бургунди, ну тоже, это не то, чем я пользуюсь. И метеориты. Самые, конечно, шикарные из этой коллекции, это метеориты. Они смотрятся потрясающе вот в этой черепаховой какой-то отделке, отдает чем-то таким колониальным, я даже не знаю, колониальным стилем каким-то. Очень круто. Единственное, что я уже смотрела обзоры, и я знаю, что это метеориты из регулярной коллекции. Зачем? Зачем мне такие? У меня уже есть 2 метеоритов, и по сути это просто подсвечивающая пудра.
и много таких баночек не надо, они очень объемные. Если бы здесь был какой-то супер крутой цвет, возможно, я бы еще и присмотрелась, но из регулярной коллекции, я думаю, мне это просто не надо, особенно только из-за упаковки. Хотя сама по себе коллекция и концепт классный. Классный, но просто не мое. Рождественская коллекция от Clé de Peau. Как всегда, очень красиво, как всегда, произведение искусства. Clé de Peau — это японский люкс, и этим все сказано. Очень все красиво. Посвящено это чему-то морскому, такая морская тематика. Иллюстрации просто богические, упаковки богические. Но вот опять, если смотреть, цвета помад. Ну, это абсолютно не мое. Розовый, коралловый. Я такое не ношу. Палетка теней, она выглядит красиво. Это палетка в новом формате. Они в этом году переформулировали и сделали редизайн своих упаковок теней. У Clé de Peau очень тонкая, чисто такая японская формула теней. Она полупрозрачная и не совсем для меня однозначная. У меня есть одна палетка от них, и она красивая, но каждый раз мне как будто чего-то не хватает, как будто не хватает плотности. Здесь я вижу, что цвета, ну, мы тут видим, у меня на картинке японские свотчи. Тут надо понимать, что они тоже и свотчи делают специфически, они не наслаивают обычно пальчиком, не давят на него, а делают что-то такое полувальное. И здесь я вижу опять вот эту полупрозрачную текстуру с отдельными блестками. Нет, нет. Слава богу, в этом году у Clé de Peau не очень все классно, как по мне, с рождественской коллекцией. Я не буду плакать и ныть, что мне Clé de Peau недоступно в Турции. У Burberry вышли новые пудры. Они уже продаются у нас в Беймане, кстати говоря. Выглядит классно, выглядит стильно. Тут написано, что это фиксирующая и разглаживающая пудра. Так как для себя я поняла, что мне компактные пудры удобнее использовать, я, наверное, присмотрюсь, но только если на нее будет какая-то акция. Без акции дороговато у нас в Турции, будет стоить около 7000 рублей или $70 за пудру, ну, как бы дороговато. Также у меня тут в закладках косметика Paco Rabanne. Не помню, обсуждали мы ее или нет. Может быть, и обсуждали, а может быть, я просто про себя подумала. В общем, я не уверена. У нас она не представлена в Турции, мне недоступна. Слишком простой дизайн. Он, конечно, подходит концепту Paco Rabanne. Вот эти все серебряные цепи, эстетика серебряного металла, это все в их сторону. В сторону 2000-х, которые сейчас очень популярны. Но почему-то сама косметика не вызывает желания купить. Слишком какая-то обезличенная, что ли. У Fenty Beauty вышли новые Shadow стики, тени в стиках, да. Я не люблю такой концепт. У меня осталось 2 или 3 стика кремовых теней, и я планирую в следующем году от них избавиться и выводить. Просто это не мое. Я не понимаю, зачем они нужны. Это для людей, которые делают на ежедневной, ну или на просто частой регулярной основе очень легкие повседневные макияжи из одной монотени. Им нужно быстро, им нужно классно. Тогда Shadow стики — это то, что надо, круто, можно какой-то выбрать оттенок. Мне кажется, шоколадный оттенок матовый очень будет интересно и быстро, например, сделать с ним какой-то повседневный смоки. Я вижу идею, думаю, что это прикольно, но просто для себя знаю, что не буду этим пользоваться. Зачем? Зачем тогда оно мне надо? Выходила осенняя коллекция опять у Nomad Cosmetics. Давно уже вышла эта палетка, смотрела я на нее свотчи. Как всегда, у Nomad Cosmetics классно, но что-то не то. В принципе, Nomad Cosmetics доставляет в Турцию, но я все жду, когда они сделают палетку мультихромов в более носибельных оттенках, а не ту, что они до этого выпускали. Там были очень темные такие мультихромы, я такое не ношу. Что-то новенькое от Benefit. Очень интересно, причем такого интересного дизайна, вроде как и в их стиле, но такого у них раньше не было. Прикольно, написано Available in Asia. Ну, как обычно, да?
Непонятно, а у нас будет когда-нибудь доступно? Пока в Сефоре нет, а новость была 27 августа. Ух уж это Азия, которая все раскупает, да? Что это такое? Это Tinted Balm написано. Да, это то, что сейчас популярно в Азии, то, что сейчас и к нам пришло, то, что Rare Beauty выпускали, да, то есть это тинт бальзам, тинт блеск, классные сводчи. В Турцию не приезжала, не знаю, не видела. Хотя прикольная штука, я бы, кстати, попробовала. Я от Benefit вообще ничего не пробовала. Почему-то меня эстетика их бренда абсолютно не привлекает, особенно картонные упаковки, но вот эти вот штуки я бы попробовала. Но пока не приезжала, говорю. Рождественская коллекция от Paul Joe. Ну, вы посмотрите. Это просто милота на максималках. Но мне не нравится в Paul Joe, что это японский люкс. Мне не нравятся их картонные упаковки. Стоит это немалых денег, а картонные упаковки, они как бы немножко не то чтобы удешевляют сам продукт, они просто как будто, это как будто косметика для богатых маленьких девочек. Ну, то есть, когда ее богатая мама покупает ей косметику для первого макияжа, там, не знаю, в 7 лет. Выходили консилеры от Gucci. Уже вышли на них куча обзоров. Я так понимаю, что это не плотный продукт, скорее подсвечивающий, подойдет для возрастной кожи. Мне в такой текстуре недостаточно пигмента, я брать точно не буду, хотя даже одно время собиралась, когда только увидела анонс, да. Я просто обожаю эстетику Gucci, я постоянно смотрю на их продукты в Беймине, у меня текут слюнки, я все жду какой-нибудь акции, а у нас на Gucci нету вообще никаких ни акций, ни кодов. Я думала разориться на этот консилер, но я просто посмотрела обзоры и поняла, что это вообще абсолютно не моя текстура. Мне для моего рельефа под глазами, вот вы же видите, да, вот это вот, для моей впадинки нужно что-то очень стойкое и плотное. Вышли шестерки новые от Hourglass, уже все их обсудили. Я подробно их обсуждать не буду, уже и обзоры на них были. Скажите, девчонки, будете ли вы что-то заказывать, что-то покупать? Мне просто это не привлекает. Не знаю, я спокойно отношусь к Hourglass и не хочу плодить их палетки. Я знаю, кто-то прям собирает из года в год и хранит потом. Я для себя поняла, что, ну, не хочу. Чисто визуально в оформлении мне нравится, наверное, сова и змея. По наполнению даже не подскажу. Вообще, в принципе, достаточно безразлично к ним, извините. Новая коллекция от NARS. Опять же, белое оформление, золото, блестки, все круто. Наполнение как 100-500 палеток от NARS до этого. Не знаю, абсолютно. Вот эта вот палетка, которая на 6 рефилов, у меня такое есть. Даже у меня такое есть. У меня есть коллекция, по-моему, 21-го, что ли, года. Или 22-го. И это одно и то же. Не знаю. Ну, NARS, как обычно. О, боже мой. Рождество от Too Faced. Это, конечно, печаль. Во-первых, вот эта вот палетка с елочкой. И внутри вот эти рефилы. Это как будто меня в 2014 отбросило. Прямо все вот так вот. Ужасно, ужасно. Вроде сводчи классные, оттенки все, у них, кстати, часто очень в больших рождественских палетках такие оттенки какие-то около пастельные. Ну, прикольно, ну просто вот сам вот этот вид детский, картонный, не знаю. Палетка Pop the Cork, которая с большим, я так понимаю, рефилом хайлайтера, ну тоже. Опять картон, не знаю. Не знаю, с синим оттенком. А вот это вообще без комментариев. Значит, они выпускают каждый год набор подарочный из 3 палеточек. И идея такая, что ты можешь кому-то передарить это как дополнение к подарку или что-то. Ну, это просто. Вот в этом году это просто какая-то жуть. Видимо, сделано это а-ля снежный шар рождественский. Но опять вот это странное расположение рефилов, это какая-то жуть. Это вот 2000-е.
Качество, я уверена, не очень. Ой, господи. И палетка Popcorn Balls. Я не знаю, ну блин, ну Too Faced. На самом деле палетка Popcorn Balls я бы еще, наверное, и считала бы симпатичной, если бы они ее выпустили в металлической упаковке. Я все прекрасно понимаю, это тяжело, это дорого для транспортировки, это дорого для производства. Но была вот какая-то изюминка вот именно в их жестяных упаковках. И я думаю, если бы эта палетка Popcorn Balls была вот именно в упаковке жестяной, я бы еще подумала, потому что в ней достаточно интересный набор цветов. Ну, то есть он опять а-ля Too Faced, да, но он имеет место быть, и ради вот этой магии Too Faced, ради какой-то упаковки, ради, скорее всего, какого-то карамельно-попкорного такого аромата, я бы ее взяла, но в картонной упаковке, ну, это просто Revolution. Очень жаль, очень-очень. Я вообще привыкла, что рождественские коллекции от Too Faced это все время трэш какой-то и ужас, но обычно они вот эти маленькие палетки, восьмерочки выпускали, очень симпатичные, но все, видимо, эра прошла это. Также вышла новая палетка от Анастасии Beverly Hills. Называется она Fall Romance, и это не мое. Я посмотрела оттенки, они слишком темные для меня. Я не делаю такие макияжи и понимаю, что и не буду делать. Вот эта вот гамма с фуксийным оттенком Divine, с розовым оттенком Moonlight и с вот этими вот какими-то бургунди, вот типа Midnight оттенка, вот как вот на картинке у вас. Это не мое. И мне кажется, бургунди макияжи мы такие, ну вот, да, бордо макияжи мы делали в 2000-х. Ну, ладно, в 2019 году, да, но не сейчас. Не знаю, вообще мимо меня. И если вы обратили внимание, как-то эта палетка появилась и опять ушла. То есть это был провал, провальный запуск, я считаю, у Анастасии. Скажите, что вы думаете по поводу провальных запусков. Я вообще в шоке. Вы видели вот этот вот запуск от Glowish? Вот я видела. Знаете, откуда я о нем узнала? Из офлайн-магазина Sephora. Причем нашем анталийском магазине. Чтобы что-то доехало до анталийской Sephora раньше, чем я об этом узнала, я не знаю, что должно произойти. У меня чуть челюсть не отвалилась. Какие-то палетки, какие-то стики бальзамные. Почему не было никакой особо кампании, ничего этого не продвигалось, никто это не обозревал? Я понимаю, почему. Потому что это все такая туфта. То есть, если присмотреться, вот эти бальзамы, во-первых, кстати, по-моему, бальзамы до нас не доехали, это что-то а-ля MAC, которые вот они выпускали, сквирты их. Не знаю ничего по цене, сейчас посмотрю, написано или нет. Нет, цены не написаны, поэтому если это еще и дороже MAC, то это вообще нафиг оно нужно. Потом 3 вот этих палетки, во-первых, 3 матовых и 1 блестяшка. И эта блестяшка, она сатиновая. Я, по-моему, видела обзор на эти палетки только у Пати Алонсо. И это настолько проходной запуск, какая-то чепуха. И стоит, кстати, у нас в анталийской Сефоре эта палетка около 2500 рублей. В какой-то просто позорной пластиковой упаковке, и она прямо крохотулечка. Ну, то есть вот это вот вообще, я была в шоке, это вот то, что поругать хочется. Вышла какая-то очередная палетка от Tarte. О, господи, что это? Я даже не знаю, как оно называется. Monitor. Да, наверное, Monitor. Многие девчонки хвалят тени от Tarte, но здесь какая-то всеподрядская гамма, какой-то вот, не знаю, вообще, Tarte как будто тоже застряли в 2018 году. То, что у меня в виш-листе, это Рождество от Bobbi Brown. У них выходят 2 палетки для лица. Запеченные текстуры от Bobbi Brown я просто обожаю. Вот действительно. И светлая версия палетки меня привлекает. Я не знаю, сколько она будет стоить. Я не знаю, доедет ли она. Во-первых, очень надеюсь, что доедет. И хочу, девчонки, обратить внимание,
Если вдруг кто-то тоже соберется приобретать, хайлайтер в этой палетке достаточно темный, а бронзер достаточно рыженький. То есть это палетка не для светлокожих девчонок с холодным подтоном, ну скажем так, да. Она просто типа светлее, чем темный. Вот, и они выпускают интересный, давно забытый, по-моему, формат двушки теней. По-моему, вообще, я даже не припомню, когда мы последний раз видели двушки теней. Вот они выпускают двушки теней. Упаковочка у этих теней будет достаточно такая толстенькая. И я нацелилась на самую светлую с розовым спарклом, потому что очень красиво. Посмотрю, сколько будет стоить, посмотрю, будет ли по акции, и если что, возможно, приобрету. У Armani вышел хайлайтер. Это такой будет золотой оттенок, в такой же упаковочке, как и их румяна. Симпатично, но, по-моему, темновато немножко. Стоить будет $55. Скорее всего, в Турцию привезут, но я бы посмотрела сводчи. Что-то, мне кажется, темноватый он. Вообще странно, да, вот в этих всех коллекциях рождественских очень часто хайлайтеры достаточно темные, но для кого они сделаны? Ведь обычно к концу декабря весь загар уже с людей спадает. То есть обычно в декабре, в январе люди находятся в самом светлом своем, да, состоянии. Для кого все эти желтые хайлайтеры, мне не очень понятно. Еще одна штука, которая у меня есть в виш-листе, это вот такой вот набор от Rare Beauty. Миниатюрок, здесь двое румян и двое хайлайтеров. Если привезут в Турцию, я хочу купить. Дело в том, что я не пробовала вообще, в принципе, жидкие текстуры от Rare Beauty, и я бы хотела попробовать. Кроме того, я где-то 1,5, может быть, даже 2 года воздерживалась от покупки кремовых и жидких текстур для лица. Я их все вывела, и сейчас я считаю, что можно что-то себе позволить, потому что оно, ну, как бы не стухнет, потому что будет всего несколько единиц. Сейчас я посмотрю на цену. Будет стоить $34. Если привезут, я бы приобрела. Рождественская коллекция Dior Backstage. Вообще, вот эти две палетки, девятки, вообще не нравятся. Мне вообще, в принципе, не нравится концепт девяток от Dior. Не знаю почему, я знаю, что девчонки их любят, но у меня от них ощущение немножко, как будто они устаревшие. То есть я смотрю на сводчи и вижу там сатины. Что? Ну, то есть это не то, что хочется сейчас видеть. То, что понравилось, и то, что брать точно не буду. Это коллекция такая, видимо, маленькая, да, ограниченная. Tom Ford Кафе Розе. Видимо, это коллекция в поддержку их аромата Кафе Розе, который выходит. Аромат нам в Бейман уже привезли. Стоит самая маленькая версия, по-моему, 50 мл, стоит что-то около 10 тысяч рублей, насколько я помню. Да, цены здесь не указаны, ну, около 10 тысяч рублей или $100. Здесь также 3 помады, помады не привезли, оттенки спорные, ничего по фото не видно, надо будет смотреть сводчи. Обзор на эту коллекцию я вообще не видела. Мне очень сначала, когда я только смотрела, понравился вот этот продукт, который, очевидно, румяна. Мне нравится цвет упаковки, такой какой-то табачный, да, кофейный, с подтоном, с этим розовым. Ну, очень классно, очень стильно. Девчонки, у меня утро следующего дня. Случилась череда непредвиденных событий. Вообще, у меня сел телефон, закончилась на нем память, а еще завтра у нас в Турции День Турецкой Республики, и у меня просто над домом начали летать истребители туда-сюда, потому что у них, ну, видимо, какие-то тренировочные полеты перед парадом. В общем, сегодня я снимаю вторую часть, и давайте, наверное, не будем затягивать. Я посмотрела, что закончила я на коллекции от Tom Ford, которая мне безумно понравилась, но которая мне как-то, ну, то есть к покупке она мне не нужна, но она классная, мне понравилась презентация, и я сказала, что кремовые румяна в красивом оттенке Кафе Роуз я, скорее всего, брать не буду, потому что они кремовые и слишком дорогие для меня, то есть, не знаю. Коллекция, которую хочу особо отметить,
Это коллекция Dolce Gabbana, называется она Devotion, и это, скорее всего, как мини-коллекция, поддержка к новому аромату. В Бейман к нам в Турцию уже привезли эту коллекцию, и мне она приглянулась дизайном. То есть это, ну, это, не знаю, коллекционная косметика, да, косметика-сувенир. Вот это классическое сердечко Dolce Gabbana. Это все понятно, это спорный дизайн, это потребительский шик, это вот что-то такое на грани, знаете, как и у Москина. Но мне нравится, я бы хотела подсвечивающую пудру. Я добавляю ее себе в виш-лист, точно так же, как добавляю и пудру блюрящую из летней коллекции с дизайном венецианской плитки. Просто потрясающая. Точно добавлю, если хватит бюджета, если будут какие-то акции в Беймане на эти продукты, если они вообще будут в наличии к тому моменту, то, в общем, если сложится, я приобрету. Также в коллекции еще 9 оттенков кремовых помад, но меня такое не интересует. И вот эти вот сердечки сверху упаковки мне уже не нравятся. Мне кажется, это все довольно хрупко и чем-то напоминает Джеффри Стар. Не мое. А далее вышел, оказывается, новый хайлайтер от Анастасии Беверли Хиллз. Я его нигде не видела. Его у нас в турецкой Сефоре еще нет, непонятно, появится он или нет. Я видела у девчонки-француженки в обзоре. Она показывала этот хайлайтер, он запеченный, золотой, он красивый, он не темный. Мне он понравился, вдруг привезут. Я бы попробовала. Красивая упаковка. Я даже сначала подумала, что это Герлен. Подумала, ой, как смело для Герлен, так минималистично, так строго. Нет, это Анастасия, но классно, я бы попробовала. Ценник не написан. Не знаю, ну, около $40, наверное. Коллекция, которая вышла у Пилуис. За этим брендом я слежу с интересом, но, к сожалению, то, что в последнее время она выпускает, мне не особо, опять же, интересно иметь в своей коллекции. То есть мне нравится вот их, например, хэллоуинский запуск, мне нравятся эти книжечки, мне нравится их дизайн, мне очень нравятся цветовые схемы, если отвлечься от того, что это будет у меня на глазах. То есть очень классно, очень особенно вот дизайн черной книжки, там, где серая половинка, очень красиво, но я просто знаю, что не буду таким пользоваться, и упаковка, она такая достаточно булки, да, то есть она такая большая. Я не считаю нужным это иметь в коллекции, хотя очень красивенько. Вы не поверите, опять истребители полетели. За что? Вам слышно? Это, вы знаете, может быть, кому-то попадалось видео «Первая ночь в Стамбуле», как девушка ложится в отеле, пытается заснуть, и суть видео в том, что не знаю, каждый час ее что-то будет. То турецкая музыка, то турецкие разговоры под окнами, то собаки, то кошки, то кто-то прошел, то кто-то проехал. И вот это действительно так. Мы живем в очень милом и тихом районе, он спальный. Но, боже мой, как тут громко по ночам, и как тут постоянно какие-то звуки происходят. Я не знаю, с чем это связано. Может быть, звукоизоляция в домах такая. Но это вот постоянно я снимаю, и это просто какой-то ужас. Вот сейчас полетели истребители. Как часто они будут пролетать? Я не знаю. Просто я не знаю. Ладно, отвлечемся. Сейчас еще и мама запоет, все нормально. Рождество от Pat McGrath. Вы извините, некоторые бренды вот очень популярные, но которые мне неинтересные, типа вот Pat McGrath, типа Hourglass, я буду очень вкратце так пробегать, не хочу никого там обидеть, если кто-то очень ими интересуется. Я просто действительно не знаю, что сказать. У меня из-за того, что особо эмоций нету по поводу их запусков, я просто не вижу смысла тратить на это время. Ну вот Pat объявила о своей рождественской коллекции, и на самом деле прикольно, потому что вы можете, получается, попробовать двое румян. Цвета тут у теней, как обычно в ее рождественских наборах, где много оттенков. Тут хоть какие-то смелые от нее цвета. То есть я вижу, что в светленькой палетке, где розовые румяна, там зеленые какие-то рефилы. Достаточно интересно. Трешки для лица тоже, мне кажется, для тех, кто хочет попробовать ее продукты, будут выгодны к покупке. То есть тут получается и бронзер, и румяна, можно и хайлайтер попробовать. Очень классно. И палетка теней, на самом деле, вот та, которая с зелененьким тоже каким-то рефилом, интересно. Цветные туши без комментариев, я такое не люблю. Все бы классно, но вот этот вот дизайн,
И я просто не понимаю. Я считаю, что у бренда должна быть какая-то единая концепция. И если он позиционируется как люкс, да, если у него такие плотные, черные, стильные упаковки, зачем выпускать вот этот картон? То есть это все начинает отдавать Too Faced. Это словно бренд дискредитирует самого себя. Какое-то, по моему понятию, бессмысленное мероприятие. То есть я считаю, что нужно дизайн этих упаковок делать в единой концепции с брендом. Даже если бы эти упаковки были картонными, но они бы могли быть однотонными, вы понимаете, да, просто с каким-то минимальным количеством деталей, а упаковку сверху картонную, да, вот эту вот самую коробочку, делай какую хочешь, да, вот как ты делаешь на своих палетках больших, дорогих, но выдержи ты вот коллекцию, несмотря на то, что это Рождество, но выдержи ты ее в едином стиле, ведь человек будет пользоваться не только на Рождество этим. И что это за форма? Почему это все с обрубленными краями? Видимо, задумывалась как драгоценные камни, но это дешево, и указаны тут цены. Не указаны цены. Уверена, что и не дешево по факту, а выглядит не очень-то и презентабельно. В общем, интересно для тех, кто хочет попробовать вот именно продукты. Да, то есть, но даже я бы вот, хотела бы я, если бы мне была Панград доступна, хотела бы я попробовать ее хайлайтер, румяна и бронзер в одной упаковке. Да, хотела, но хотела бы я в коллекции иметь вот это вот картонное нечто с обрубленными краями. Да нет, мне это не надо, извините. Не помню, говорила или нет. Если да, то вырежу. Мне не понравилась хэллоуинская коллекция от Oden's Eye. Я не вижу эту гамму у себя на лице. Мне кажется, это очень все классно, но для каких-то творческих макияжей и вообще как-то несовместимо с живым человеком. То есть это слишком ярко и народно, не мое абсолютно, но если девчонки кому нравится, вообще без проблем. Круто, молодцы, творите на лице. Я что-то стара, может, уже для этого, не знаю. Вышли девятки от Анастасии Беверли Хиллз, Sultry и Modern Renaissance. А зачем? Непонятно зачем. Я считаю, что если бренд провел редизайн своих палеток, редизайн продуктов, ему надо придерживаться. Вот вы вывели новый формат своих палеток больших, ну как-то сделайте хоть в одном стиле. Я не знаю, вот эти вот девятки, а нужны ли они были потребителям, непонятно. То есть, с одной стороны, Sultry выглядит очень классно. Вот. Но с другой стороны, немножко не в кассу общему виду продуктов от бренда. То есть вы представьте, у вас стоит там, например, несколько палеток больших, и тут вот эта вот девятка. И для кого, опять же, то есть я точно, например, не потребитель Modern Renaissance, потому что, а переформулировали ли формулы? Ну-ка. Нет, не написано, была ли изменена формула, но меня старая формула от Анастасии не очень привлекает. В общем, непонятно. Классно для поклонников, классно для тех, кто хотел бы обновить, например, палетку. Может быть, у кого-то Modern Renaissance очень уже любимая и затасканная палетка, и ее вам предлагают в пластиковой долговечной упаковке с такой выжимкой оттенков, да, то есть всего 9, и матовые сейчас вроде как бы актуальны. Ну, окей, но опять же, бургунди цвета, нужны ли они сейчас? Ну, в общем, спорный такой запуск не для меня. Рождество от By внезапно. У By обычно, знаете, нюд нюдом погоняет. Вот просто, вот у них обычно нюд на нюде, ничего нового из года в год, и тут бам. Это при том, что... Напомню, что у нас сейчас идет тенденция в нюд и в монохром. У нас модный 2000-й гранж, стиль old money, то есть что-то, что предполагает нюд. И тут просто некоторые люкс-бренды, знаете, как с поздним зажиганием, они выпускают что-то такое яркое. На самом деле прикольно для тех, кто как раз-таки ждал что-то от By поярче, хотел попробовать. И... вот, наконец-то дождался. Не знаю, как это будет по качеству. У меня есть палетка By тоже лимитка, но не девятка, десятка, по-моему. Она такая прямоугольная. У них нормальное качество теней. Может быть, что-то они поменяли. Это как сувенирка, я воспринимаю. То есть тут опять на крышечке Париж.
И они каждый год вот выпускают с символикой Парижа какую-то палетку. Прикольно. Я вот одну имею и больше и не хочу, собственно. Ну, интересные цвета. Прикольно. Прикольно видеть такое от вот брендов, таких, которым не свойственны что-то яркое. Что меня еще привлекло? Я знаю, что, скорее всего, это вообще-то не очень уже популярно и востребовано, но мне понравилось Рождество от MAC. У них коллекция называется Bizarre Blizzard, да, кажется так. Там очень много всего. И набор помад опять, и набор других помад, и кисточки, и чего только нет. Что понравилось мне? MAC у нас есть в Турции. Скорее всего, Рождество скоро появится. Во-первых, я хочу хайлайтер со снежинкой. Вот просто без комментариев. Я просто хочу хайлайтер со снежинкой. У них уже как-то выходил в какой-то рождественской коллекции подобный хайлайтер. Но я тогда MAC не интересовалась. И вот, получается, с приездом в Турцию у меня почему-то интерес появился к этому бренду. Я много что от них набрала. Хайлайтера у меня ни одного нет от MAC. Почему бы и нет? Если его не расхватают, а у нас могут. Вот у нас, например, расхватали все бальзамы, вот эти, которые Squirt, и их так и не привезли больше. А почему? Ну ладно. Риторический вопрос. В общем, я нацелилась на хайлайтер. Он красивый, он очень блестящий, с отдельными блестками, как я поняла. И это не для любителей чего-то нюдового, чего-то незаметного естественного блеска. Нет, это не туда. Это запеченная формула с отдельными блестками. Это как раз-таки, чтобы сиять на декабрь, на январь. Я хочу, прям мне понравилась упаковка. И цвет, что он такой золотой, с шрифтом, с розовым. И мне понравилось, что там вот эта вот снежинка. Короче, все сошлось. Также мне хочется спаркл. Спаркл хочется серебристый. Не помню, как называется, подпишу. У него очень интересный шрифт. Я смотрела обзоры. Он как бы такой стальной, с каким-то фиолетово-лавандово-розовым подтоном, при этом бликует золотом. Я хочу. Вообще, вот просто хочу. И еще под вопросом бальзам. У них вышло 2 бальзама с блестками. Они выходили также в прошлом году. Один только он был, такой бежевенький. Этот бальзам сразу расхватали, просто сразу. Поэтому в этот раз я хочу вот золотой, если получится, опять же. То, что у меня еще в виш-листе, о том, о чем мы с вами разговаривали. По-моему, я в Телеграме писала про эту коллекцию. Я посмотрела на нее обзоры. В общем, это Tom Ford Рождество. И вот эти вот коллекции от Tom Ford рождественские я люблю нежной любовью. У меня какое-то к ним предвзятое отношение. Я посмотрела палетку. Мы с вами в Телеграме смотрели японские свотчи. Ну, я уже говорила, да, они по-другому вообще, в принципе, воспринимают макияж, по-другому наносят косметику. Поэтому и свотчи делаются очень вуально. Я смотрела обзоры уже на эту палетку, она классная. Она, конечно, безумно перекликается с I Need a Nude от Наташи. Мне без разницы, она очень красивая. Я бы хотела, если бы у меня была возможность, но я не уверена. Потому что все купить в один месяц я точно не смогу, мне просто бюджет это не позволит сделать. А в декабре, ну, если будет в наличии, то я бы приобрела. Это вот палетка, получается, как она хоть называется-то? Я подпишу, у меня тут японские новости, все на японском, я не настолько его помню хорошо. Так, и вот мне понравилась, получается, палетка, и мне понравились хайлайтеры запеченные. Красота. В общем, я буду ждать, пока у нас не привезли. Но, возможно, в ноябре, в декабре эта коллекция подъедет в Турцию. У Джеффри Стар выходила коллекция. Я так понимаю, что это к Хэллоуину. Прикольно. Прикольно, но вижу по свотчам, что не поменялось качество блестяшек. А для меня это сейчас центральное. Ну и вообще всегда было. Мне всегда больше всего интересуют блестяшки. И я вижу, что яркие матовые, которые носить не буду, и блестяшки, которые из года в год по качеству не меняются, неинтересно. Очень интересна трешка для лица. Прикольная, красиво выглядит. Не пробовала его, вот эти запеченные текстуры, хотела бы попробовать. Кстати, возможно, в Литваль привезут, может, уже привезли, надо проверить. Но такие цвета, да, сколько вам таких цветов нужно для лица, ну, непонятно. Поэтому под вопросом, но выглядит интересно.
А так, в целом, видно, что Джеффри Стар особенно по коллекциям не напрягается. То есть они до сих пор остаются продуманные по концепту, по дизайну, но формулы не меняются. В формулы уже он не вкладывается. Это видно, он не хочет вкладываться в бренд. Я это чувствую. Либо он очень много вложил в уходовую линейку, и как-то сейчас косметика выезжает на тех формулах, на которых уже, которые уже были. Вышла рождественская коллекция от Шантекай. Опять красота. На самом деле бесит, что Шантекай мне недоступна. Я бы попробовала вот эту штуку, которая блестящая, как матрасик. Мне кажется, круто. Я бы попробовала. Помада с блестками. К нам, видимо, помады с блестками возвращаются, да, тоже бы попробовала. Я бы все попробовала от Шантекай. Когда-нибудь я накуплю этого Шантекай, вот просто чтобы объесться его. Очень красиво, классно, но, блин, к сожалению, мимо меня. Также, я так понимаю, смотрите, это весенний Dior, наверное. В прошлую коллекцию с вот этими тканевыми дизайнами я хотела помаду или кейс для помады хотя бы. Я так и не дождалась в Турцию. Все, конечно, очень красиво, но к нам так и не доехала, поэтому палетка по цветам мне нравится, какая-то липоватая. Причем я так понимаю, что здесь будут классические формулы, которые в Dior обычно бывают вот в этих больших палетках, а они там сатиновые. А такие оттенки в сатиновой формуле, ну, я лично не люблю, не воспринимаю, поэтому помаду классно, я бы хотела, ну, я бы все хотела красивое, да, но ее, скорее всего, не привезут, поэтому я расслабляюсь и дышу носиком. Уже вышли обзоры на Рождество от Шарлотты. Ну, все очень красиво, но почему-то просто не вызывает прежних эмоций. Не знаю почему. Возможно, потому что я, в принципе, как-то охладеваю к тем брендам, которые заказать не могу. И, может быть, поэтому не могу ничего сказать. Но я вижу тут большое количество наборов. Уходовые наборы прикольные. Я вижу тут опять ее адвент-календарь. Ничего нового в адвенте. Ну, хотя вот маленькие ванды, да. Я вижу, что какой-то сундучок подарочный. Вот он прикольный. Там прям палетка для лица есть. Хайлайтер, румяна. Прикольно. Вот сундучок классный. Наверняка стоит просто как самолет. Двушки для лица в таком формате. Я одну такую закончила. Они у меня почему-то не востребованные. Хотя вот, может быть, бронзер с хайлайтером просто не очень востребованный, а румяна с хайлайтером я бы использовала, но, опять же, недоступно. Красивая палетка, но такое все уже я видела. Красивая только упаковка. Лимитки от Gucci. Вы посмотрите на этот дизайн. Очень классно. Это вот классический принт, да, Gucci. Честно, вот руку на сердце положа, вот я бы лучше платок хотела с таким дизайном, чем косметику. Ну, то есть косметика тоже хорошо, но у меня бронзер уже есть, помады матовые меня не привлекают в стиках, ну, к покупке. Они у меня, конечно, в использовании, но к новой я бы не хотела брать. А вот платочек от Gucci с таким принтом я бы хотела. Ну, мечтать не вредно. У Melt вышла коллекция на Хэллоуин. Тоже мне бренд, к сожалению, недоступен. Палетка теней вообще никак не привлекает. Это какой-то ужас. Вот для меня это просто мрак. То есть, во-первых, форма, расположение рефилов, подбор оттенков. То есть это вообще мне не в кассу точно. А хайлайтер обалденный. Вы посмотрите. Мой любимый Тим Бёртон. Короче, все очень классно. Он, правда, на сводчах ужасно темный. Прям тыквенный цвет такой, да. Что с ним делать, куда наносить. Для девчонок, которые совсем смуглые, да, конечно, им будет классно, а остальным что делать с ним, на глаза наносить? Ну, как бы, я бы хотела хайлайтер. Несмотря на это все, вот хайлайтер я бы очень хотела. Сколько будет стоить хайлайтер? $42. Ничего удивительного. Да, хайлайтер классный. Ну, не достать. Вот, в общем, девчонки, если кто любит Тима Бёртона, если кому такая тематика Хэллоуина интересна, если вы любите Melt, особенно их запеченные хайлайтеры, если Melt вам доступно, обратите внимание, по-моему, классно. Классно, классно, я бы хотела. Кстати, я вспомнила, я хотела вам еще рассказать про Colourpop. Меня за эти пару месяцев очень сильно удивил Colourpop. У них вышли запуски, которые, ну, мне откликнулись, скажем так. То есть, во-первых, у них вышел запуск по
Sailor Moon, вторая, получается, коллекция. Прикольно. Я бы хотела оттуда хайлайтер. Я вообще люблю Sailor Moon. Это огромное увлечение моего детства. Я была готова купить все в первые секунды, потом подумала, что мне будет достаточно хайлайтера, а потом зашла и увидела, что Colourpop убрали Турцию из списка на доставку. Кстати, в этом списке я нашла доставку в Россию, поэтому я думаю, что если девчонки, у кого есть карта иностранного банка, кто может оплатить Colourpop, проверьте, возможно, они доставят в Россию. Я не знаю, напишите, если вы знаете, как обстоят дела, но я вот расстроилась, потому что Colourpop, в принципе, не очень дорогой бренд, и я думала заказать оттуда что-то, и если вдруг таможня турецкая не пропустит, ну, как бы ладно, то есть так, чисто рискнуть, скажем так. А теперь, получается, они Турцию убрали с доставки. Очень жаль. Что еще выпустили Colourpop, что мне понравилось? Во-первых, у них вышла коллекция 11.11, и там палеточка, которая очень сильно по наполнению напоминает вот все эти тренды нюдовые, напоминает I Need a Nude. Очень много в интернете было роликов, сравнений. И мне кажется, что это хороший аналог бюджетный всем вот этим новинкам от Наташи и от других брендов. Поэтому мне прям понравилось. Давно они чего-то не выпускали такого, чтобы меня зацепило. В основном это все было какое-то в пластике, какое-то липоватое, выглядело дешево. И вот первая, наверное, задолго палетка, которая мне понравилась. И следом буквально у них выходит палетка Cloud9. И вот она опять идет вдогонку, я просто уверена, анонсу от Наташи. И тоже это мне понравилось просто как преподнесено. Классная цветовая схема. Я бы с удовольствием попробовала. Прям она вдохновляет. Такое от нее идет. Знаете, вайб вот этого глэма, да, какого-то, софт-глэма, то есть очень как-то благородно все смотрится. Безумно мне эта палетка понравилась, очень бы хотела попробовать. Я буду проверять, вдруг у Colourpop, ну, они включат назад Турцию в доставку, и у меня получится что-то заказать. Классно. Опять же, мы видим вот эту тенденцию, да, монохрома либо нюда коричневого, либо нюда серого. Очень интересно, насколько с нами вообще этот тренд. Вот, потому что он явно пришел из одежды, и посмотрим, в общем. Далее мини-палетка от Наташи Деноны, мини-триохром. Тоже уже много на нее вышло обзоров. Я приняла решение, что эту палетку я точно пропускаю, как и мини-старлет. По-моему, это единственное, что я пропустила от Наташи в этом году. Я выложила все синие тени, которые у меня только есть. Поделала прямо ими макияжи, то есть я прям сидела и сделала около 4 макияжей, и я поняла, что мне в тушевку вот сюда, в эту зону, не идут синие оттенки. Синие, голубые, матовые оттенки мне не идут. Яркие тоже шиммеры, синие мне не идут. Это все, скорее всего, связано с тем, что у меня сейчас фактически красные волосы. Я сразу становлюсь похожа на Харли Квинн. Это не то, к чему я стремлюсь в своей внешности. То есть у меня получаются зеленые глаза, синие тени, красные волосы. Но это просто, ну, по моим понятиям, просто трэш. Поэтому я триохром пропускаю с легкостью. Причем вот этот вот дуохромный оттенок триохромный, который туда включен, у меня уже есть в каких-то, по-моему, из спарклов, по-моему, в каком-то из спарклов Бернович у меня что-то подобное есть, не вижу вообще смысла. Мини-триохром точно пропускаю. Привезли уже к нам в Сефору рождественские наборы от Fenty. У нее опять будут блески. Блески от Fenty меня не интересуют. У меня был от нее один блеск, и он мне ужасно надоел. Возможно, в мини-версиях эти блески и прикольно было бы иметь в коллекции, но у них достаточно такой характерный запах и привкус, и он надоедает. Он набивает оскомину, и пользоваться блесками этими не хочется. А еще у этих блесков достаточно густая текстура, и уже в процессе пользования длительного я поняла, что мне просто это некомфортно.
Вышла коллекция от KVD. Мне на самом деле нравится бренд KVD и его качество, но он, мне кажется, потерял себя. Им нужно было двигаться в концепции вот этого стиля тату, в стиле гранж, тем более он сейчас на подъеме, а они уходят в какие-то бабочки, цветочки, в какую-то фигню, которая им не свойственна. Поэтому меня чисто как в свое время поклонницы бренда немножко расстраивают вот такие запуски. Ну что ж, бренд, возможно, ищет себя, может быть, найдет, но впечатление складывается, как будто это умирающий уже бренд, к сожалению. Коллекция от Huda Pretty Grunge. Сейчас уже есть обзоры на эту коллекцию. Я эту коллекцию приобретать не буду по нескольким причинам. Во-первых, по поводу палетки. Мне не нравится тенденция, которая у Huda идет с тенями, потому что у нее в больших палетках уже второй год подряд уменьшено количество блестяшек. Я Huda люблю за блестяшки, а у нее в палетках все больше и больше матовых оттенков. А мне матовые не очень интересны, я не так в них заинтересована и всегда смотрю, когда на палетку, в первую очередь обращаю внимание на блестяшки. И в новой палетке в Pretty Grunge, как и в предыдущей ее осенней палетке с прошлого года, достаточно мало интересных и блестящих оттенков. То есть буквально там 3 или 4 цвета. Палетка хорошо собрана, просто она мне вот из-за этого не интересна. Она будет стоить практически как Денона, но она мне не так интересна. Вот вкратце, да. У меня есть от нее палетка Jaguar. Она очень логично собрана, и она чем-то перекликается с Pretty Grunge, поэтому я точно не пожалею, что пропущу этот запуск. Но хотела еще отметить, что в нем были другие интересующие меня продукты, в которых я в процессе обзоров разочаровалась. Именно поэтому, девчонки, конечно, очень важно смотреть как можно больше обзоров, которые выходят от каких-нибудь маленьких мелких блогеров, вот англоязычных, которые первыми получают посылки, потому что там был такой оттенок, я вообще думала, что это хайлайтер. Оказалось, что это румяна. Это такой жирненький кремовый продукт, который идет как румяна тинт. Вообще не соотносится, никак не перекликается с коллекцией, дает розовый оттенок на щеках, как любой тинт, не стоит своих денег. У кучи брендов бюджетных есть подобные стики, и в стиках этой текстурой, я уверена, пользоваться удобнее, потому что то, что вот эта вот штуковина а-ля румяна тинт, расположенная в рефиле, в плоском, это разведет грязь, это будет некрасиво, и это не всем пойдет, не всем идут поросячьи щеки, которые вот проявляются от таких тинтованных продуктов. В общем, это тоже мимо меня, хотя я думала, что это какой-то стальной, серебристый хайлайтер. Нет. И дальше наборы для губ. У нее вышел карандаш черный, черная помада матовая и блеск ее с эффектом плампинга в черном цвете. И я подумала, вау, вот это-то я точно возьму. Но выяснилось, что этот блеск будет в наборе с черной матовой помадой. Мне она на кой? Ну просто. Это не носибельный для меня продукт, не то, что я буду вообще когда-либо использовать. Поэтому если бы из этой коллекции масло в черном оттенке продавалось отдельно, это единственное, что бы я взяла из вот этой Pretty Grunge. Но так как это будет в наборе, то вся коллекция от Huda пройдет мимо меня, к сожалению. Рождество от Dior. Спокойно пропускаю, мне не привлекло. Даже дизайн, даже тиснение кружева на рефиле меня не подкупил. Обычные бежевые оттенки. Слава богу, хоть что-то не понравилось из люкса. Слава богу. У Glamlite вышел запуск такой хэллоуинский. Палетка такая, ну, как бы, знаете, меня отталкивает это просто своей кровавой тематикой. Вообще вот эта вся тематика... Вышло несколько коллекций, да, посвященных именно хоррорам к Хэллоуину, и эта вся тематика, это не мое. Особенно последние 1,5 года, девчонки, извините, вот это все, что... Короче, это не мое. Просто меня отталкивает, я даже на цвета смотреть не хочу, потому что вот это все кровавое, нет, абсолютно нет, абсолютно для меня абсолютное отторжение вызывает.
Рождество от Шанель. Какая красота! Я уже смотрела обзоры, конечно, красиво. Красиво, красивое вот это вот тиснение пайеток, на пайетках маленькое тиснение логотипа Шанель, просто не передать, очень классно, опять все в современных тенденциях, серо-бежево-коричневое, тут вот они прямо в кассу зашли, вот не знаю, почему-то Dior не понравился, Шанель понравились. Я уже смотрела обзоры на эти палетки. Стандартный макияж с стандартными люксовыми тенями. В оттенках ничего нового. Здесь все только держится на принте рефила и принт рефила и продает вам эту коллекцию. Классно, посмотрим, что из этого привезут. Нам, кстати, в Sephora привезли румяна от Шанель с осенним принтом листьев, и сразу их нет в наличии. Я не знаю, что происходит, поэтому у меня даже не было возможности подумать, раскошелюсь я на них или нет. Их просто сразу разобрали. В общем. Поэтому по поводу Шанель не знаю, в список не вношу, потому что непонятно, вообще привезут нам или нет. Коллекция от Валентина. Валентина — бренд, который не представлен в Турции, но я знаю, что он представлен, вроде как был представлен в Литваль в России, но я думаю, что в Европе, девчонки, вы купите его без проблем. Мне дизайн белых упаковок косметики просто безумно нравится, поэтому вот этот запуск от Валентина мне нравится, ну чисто визуально. Нюдовая помада красивая, вот эти вот румяна, которые сейчас в тренде, да, розового оттенка, ну не знаю, я не куплю, и слава богу. И вот я добралась в закладках до новой палетки от Наташи Ксенон, и я ее хочу. Я уже который день, наверное, день 4, делаю вот такие монохромные макияжи. И я поняла, что мне нравится, как они на мне смотрятся. Внезапно, потому что я всегда думала, что мне не пойдет такое, не пойдет чисто серый цвет на глазах в тушевке, но нет. Мне нравится. Я посмотрела уже все обзоры, которые вышли на эту палетку, посмотрела внимательно сводчи, и я поняла, что она мне нужна. Я буду ее ждать, и я буду ей пользоваться. И я поняла, что я хочу эту палетку, я буду ждать. Может быть, получится купить со скидкой, но, скорее всего, нет. Ее пока в Турцию не привезли, я посматриваю, и я практически уверена, что я останусь ей довольна. Я посмотрела, что темных оттенков в этой палетке, вот прям темных-темных, всего 3, фактически все остальное это серо-серебристая гамма, и мне нравится. Я хочу таким пользоваться. Я хочу попробовать спарклы от Наташи в таких цветах. В общем, я в предвкушении. Обязательно будем с вами делать макияж, если у меня получится ее купить. Опять Наташа смогла меня зацепить. В итоге я решила выбрать ее, а не Худу, просто потому что этой гаммы у меня на самом деле нет. У меня в коллекции из более 80 палеток только один серый матовый оттенок. Вот как-то так получилось. Поэтому я вижу огромный творческий потенциал у этой палетки и с удовольствием бы ее приобрела и пользовалась ей. Так что она у меня в виш-листе находится, это прямо точно. Запуск палеток от Hermès. Девчонки, это такой кошмар просто. Я не знаю, как вы, я просто уже видела обзоры на эти палетки у девчонок-блогеров, кто обозревает люкс, и они говорят, что, во-первых, качество теней-то ничего особенного, да, то есть мы с вами видим, что в каждой палетке есть 2 матовых, 1 сатин и 1 блестяшка неясной интенсивности. Но у меня главная претензия вообще, то есть... естественно, к рефилам. Это какой-то прикол. Вот я просто поняла, что это какой-то ад перфекциониста. Я когда увидела эту картинку, я подумала, они издеваются? Нет. То есть такое впечатление, как будто в какую-то круглую коробочку просто накидали огрызков от предыдущих каких-то палеток старых. Просто как будто какие-то рандомные рефилы кинули в магнитную палеточку, понимаете? Особенно это касается почему-то палеток с зеленым и синим рефилом, потому что, скорее всего, там вот эти акцентные цвета, они максимально рандомно смотрятся, соответственно, и сами рефилы выглядят как случайно туда попавшие. В общем, это какой-то прикол, я не знаю, по-моему, жутко. Но это мое субъективное мнение. Хотела показать вам еще запуск. Это запуск бренда Джареда Блондина, который из Too Faced ушел. И коллаборация его с Мадонной.
И это все как бы подкрепляет ее турне и должно отобразить личность Мадонны и в косметике, да. Выглядит это как сувенирка, откровенно говоря. Отображает концепцию и вообще образ Мадонны, конечно. Но вот этот хайлайтер, может быть, кто-то знаком с творчеством этой певицы и знает, к чему тут вот этот рефил. Мне понравился интересным цвет, но что упаковка, что тиснение на рефиле мне не понравилось. Кроме того, я не люблю личность Мадонны. То есть это женщина, которая состоит в секте, и, соответственно, я, ну или состояла в секте, поэтому мне, соответственно, ну, она не очень приятна. В общем, ну, странно. Странно, что, получается, Блондина ушел из Too Faced. Too Faced начали делать картонные коробки, а сам Блондина стал коллаборироваться со своими, очевидно, друзьями. Видимо, они тусуются с Мадонной. Иначе почему бы они друг друга выбрали? То есть это как-то очень странная связь. И делать им мерч. Ну, как-то так. Ну, не будем осуждать, да, пусть делают, что хотят. А мы можем либо поддержать, либо нет. Значит, у Мэнни вышла новая палетка из его вот этой серии лунных палеток. Вообще не моя цветовая гамма. И вообще очень странно, почему осенью мы получаем палетку с русалочкой и какими-то морскими оттенками. Мне чисто из-за этого не нравится. Я бы по-прежнему хотела попробовать палетку от Мэнни, но в таком нюдовом оттенке. У него была какая-то розовенькая такая палетка. Я приложу сюда фотку. Мне бренд Мэнни сейчас недоступен. Я очень люблю, вообще, почему-то мне импонирует его личность, и я люблю продукты, которые у меня от него есть и были. Сейчас у меня только один хайлайтер. И я бы что-нибудь приобрела, но не эту палетку. Она слишком темная, слишком странная для осени. В общем, не в кассу. Обратите внимание, вышел новый мини-запуск от Lime Crime. Это, конечно, грустно все наблюдать, потому что это выглядит как трепыхание тоже умирающего лебедя. К сожалению, на самом деле, я не злорадствую. А у них вышла вот эта вот XS-палеточка маленькая. Они хотя бы придерживаются собственной концепции. Это приятно. Ну, просто ничего особенного. Уже не цепляет, ничего особенного. Боже мой, это наконец-то было все. Я не знаю, все ли я озвучила в качестве своего выбора для покупки на Черную пятницу, но я сейчас приложу сюда виш-лист. Это то, зачем я буду послеживать. Как вы можете видеть, в принципе, список небольшой, и я, естественно, буду брать не все, потому что бюджет у меня не резиновый. Сильно дублировать продукты, ну, типа как брать 100-500 хайлайтеров, я тоже не планирую. Зачем? Поэтому, скорее всего, у меня будут небольшие закупки в Черную пятницу и в декабре, но зато это вот будет самая выжимка. Спасибо, что посмотрели это видео, девочки. Пожалуйста, пишите, что у вас в списках на Черную пятницу в этом году, что вам понравилось из запусков. Спасибо вам за просмотры. Пожалуйста, поставьте мне лайк, мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, ссылка на который есть в описании. Отличного вам настроения, прекрасного дня. Всем пока-пока.